Всем привет, ребята, с вами Сергей Шумахер. Недавно обнаружилась такая вещь, значит, по дверям. Еду, значит, я на первой передаче, трогаюсь, и у меня вот от дверей идет какой-то стук. А как оказалось, значит, это проблема у меня в петлях дверей. Сейчас, значит, я вам продемонстрирую, что значит проблема. Берем дверь вот так вот чуть-чуть. Вот так делаем. И дальше начинаем ее качать. Вот она у нас ходит. Можно даже вот так вот. Сейчас мне поможет. Вот, слышите? И вот она издает звуки. Вон она насколько. То же самое у нас с правой стороны. Та же самая байда. Из-за этого, когда машина, разгоняется, тормозит, происходят звуки, как будто там, не знаю, стойки какие-то стучат. Значит, было принято решение купить петли. Петель у нас, соответственно, две. Это вот верхняя петля, вот она. И, соответственно, нижняя петля. А две петли на дверь. Вот они у нас куплены. Значит, смотрим. Вот это у нас на левую дверь. Аппер. Это верхняя у нас петля будет. Ее артикул. Стоит она 950 рублей. Значит, а вот это у нас идет левая нижняя петля. Стоит 350 рублей. То же самое с правой стороны на правую дверь. Они разные. Левая и правая. Тоже верхняя и нижняя. Как мы, соответственно, видим, у нас вот эти вот уже окрашены с завода, а вот это ни хрена не окрашено. Хотя вот здесь вот написано Made in Korea, а здесь не написано ничего. Но здесь стоят голограммы. Вот видите? Только что это какая-то просто хромированная. Значит, мы сейчас что сделаем? Сейчас мы возьмем, залезем в салон. И вот купили мы Куда. Он, конечно, хуже, чем Мотип. Покрасим петли и установим новые. Открутим. Я, конечно, не буду откручивать. Поеду к кузовщику. Открутим. Вот петли крепятся на 4 болтах. Вот. И поменяем их. Слушаем звук. О. Оп. Оп. Слышите? Сняли мы звуковые сигналы. Короче, один не работает у меня, гудок хеловский. А знаете почему? Потому что он сгнил. О, видали, какая хрень? Все, он не работает у нас. В итоге купили волговских, тоже что-то сейчас нигде не было тут поблизости. Идти на выброс. Вот, купили мы какую-то другую коробку там. Какой-то Китай. Не знаю, сейчас поставим, послушаем. Вот такие вот. 110 децибел. Автомир какой-то вообще непонятный. Powerhouse коробка. Powerhorn А48. 800 рублей, короче, грубо говоря. Дешман какой-то, но... Что тут? 500 один тонал. Двухтональники они. 400 и 500 герц. 110 децибел. 72 ватта. Общая суммарная мощность. Сейчас
Прикрутим их, поставим и покажем, послушаем. Петли пока сушатся там на солнышке. А вот оно уже прячется. Ну да ладно. Установили звуковые сигналы. Но они потише, чем хеловские, конечно. Но и дешевле 2,5 раза. Еще давай. Ну, нормально, слышно будет. Казалось, мало нам сигналов. Мне, по крайней мере. В итоге, раз один был рабочий Хелла, мы его поставили. Вот подключили. Слушаем. Вот теперь уже нормально. Вот это нравится. Провода, соответственно, поменяли. Все изоленты. А то они тут все сгнившие были. Вот сейчас поставим решеточку. И уже результат хороший. Ну а сгнивший выкинули один. А этот что выкидывать? Все-таки денег стоил. Пускай будет еще. Серега, что ты грузишь нас своими сигналами? Давай уже рассказывай про петли. Ну, немножко отступили мы, да, по сигналам. Значит, что у нас с петлями и со стуками? Рассказываю. Создал я, значит, пост на драйве, там на ютубе, видео выложил по поводу стуков. Ребята говорят, я же забыл, кстати, сказать вам, что мы вот меняли же вот эти ограничители, ну, точнее фиксаторы, и вот после этого появились стуки. Ну, может быть, это совпадение, может нет. Короче, ребята сказали посмотреть обшивку, клапы и так далее, может быть, она болтается. Что мы решили сделать с моим знакомым? Мы, значит, скинули обшивку полностью, карту двери, положили в салон ее и поехали. Стуки, соответственно, опять же проявились. Думаем, ну все, кранты. Потом были там разные еще предложения. Ну, подъехали, поставили карту на место, и потом парень пишет нам, подписчик на ютубе: ребята, поверните обратную часть вот эту вот замка ответную на 180 градусов, то есть по кругу. Она симметричная абсолютно. И говорит, все у вас пройдет. Да, износ у нее был. Вот если там посмотреть, вон он. Вот. Мы ее повернули. Думаем, ну сейчас проедем. Ну что вы думаете? Ура! Стуки ушли. Но рано мы радовались. Друг сел когда в машину, дверь я за ним закрыл. Вот так вот. Оп. И мы поехали. Стуки, соответственно, прекратились. Мы думаем, ура. Подъезжаем на место высадки, ну, во двор. Он берет за ручку, а там трос соскочил, и это ничего не работает. Ё-моё, блин, думаю, вот это да. Мы берем, скидываем снова обшивку, накидываем троса на ручку. Все начинает работать. Закрываем и опять едем. И опять у нас стуки. И опять они. То есть, скорее всего, все-таки дело в петлях. Тросы, когда они не стояли, они были расслаблены. То есть здесь что-то происходит с замком. Вот он, видимо, там под напрягом. И все-таки он где-то вот здесь вот гуляет, вот в этом месте. Из-за того, что провисли петли. Значит, что мы делаем? Мы едем менять петли. Кстати, если что, хотел тут вам показать. У меня обшивка. Вот этот клапы, короче, покупал. Вот, обшивка на клапах, короче, у меня они есть. Сейчас я посмотрю, багажник открою.
472 тысячи. Багажник так и не открыт. Все, сейчас берем петли, покрашенные у нас с этим, как его, с букашками, с комарами, с травой. Вот, и поедем их менять. Вот 4 петли на 2 передние двери. Поедем мы к Алексею Можейко. Он занимается Kia, кто не знает, Церата 2-го, 3-го поколения, удалением катализаторов всего. На передовиков он на Ржевке находится. Кто в Питере, тот знает, где эта улица там. Вот, они мне поставят петли за 3000 рублей. Сказали, почему 3000? Потому что здесь придется снимать крыло и бампер. Вот, соответственно, с одной стороны и с другой. Везде, где я спрашивал, мне просили 5000. Они сделают за 3. Все, сейчас стартуем к нему. А дальше будем смотреть, что в итоге у нас будет. Будет ли эти штуки, пропадут они или нет. Узнаем. Все в процессе. Приехали мы к Алексею. Скинули крыло. Ну тут чуть-чуть бампер. Сейчас будем снимать. Так, конечно, проблематично вот к этим вот добраться. Поэтому скидывается крыло. Все делаем. Все, ребята, сняли. Значит, здесь пометки всегда смотрим. Вот с буковкой Е это верхняя петля у нас идет. Е. А с буковкой H это нижняя. Вот она у меня проржавела, там говном закидывала. Здесь буковка H. Вот она на торце. Видите? Все, мы поставили. Теперь пассажирскую дверь будем делать, как раз которая у меня трещит. Сейчас будем узнавать, из-за этого или нет. Все, дверь закрывается очень даже вообще замечательно. Вон, легенько. Сейчас я вам вот так вот даже вот сделаю. Оп. Шикардос. Ну это совсем. Все, и не ходит она. Вот я пытаюсь качать. Нет. Так. Ну что, и с пассажирской стороны поменяли. Все, сейчас собираем и будем проверять, ушли ли штуки или нет. Дверь закрывается хорошо. Ничего не болтается нигде. Сейчас соберем, проверим. Такие вот у нас старенькие, износившиеся. Цвет, кстати, вообще не белый ни хрена. Вообще, по-моему, не крашеные. Я как дурачок красил. Можно было и не красить. Ну да ладно. Все, ребят, собрали, сейчас поедем. Сейчас послушаем, заодно будем выезжать. Есть ли треск или нет.
Слушайте, все, пропал, тишина. Задний ход. Все, ура, ребят, все, сделали. Значит, дело было в петлях. Дело было в петлях. Все, всем спасибо за просмотр. Скоро новое видео. Подписывайтесь на канал. Все, всем удачи и пока.